Я приветствую вас, друзья мои, на канале «Здоровье для всех». Сегодня мы поговорим об одном явлении, которое многие считают просто смешной привычкой или небольшим бытовым неудобством. Мы поговорим о храпе. Наверное, каждый из нас хоть раз слышал этот победный рык из соседней комнаты или от своей второй половины. Мы часто шутим про храпящего соседа, про то, как от него трясутся стены. Но, друзья мои, на самом деле храп – это далеко не всегда повод для шуток. За этим громким, иногда даже оглушительным звуком может скрываться настоящий серьезный враг – тихий убийца, который незаметно, ночь за ночью разрушает ваше здоровье. Наша тема сегодня – храп, опаснее последствия и эффективные методы борьбы. Мы будем говорить просто, без сложных медицинских терминов, но очень детально. Этот разговор займет примерно полчаса, но поверьте, после него вы будете смотреть на храп совершенно другими глазами. И самое главное, вы узнаете, что с этим делать. Готовы? Начнем наше погружение в мир ночной тишины и опасного шума. Давайте сначала разберемся, что такое храп с точки зрения механики. Это несложно. Храп – это звук, который возникает, когда воздух с трудом проходит через узкие дыхательные пути во время сна. Представьте себе воздушный шарик с очень узким горлышком. Когда вы выпускаете из него воздух, это горлышко начинает вибрировать, издавая характерный звук. То же самое происходит у нас в горле. Когда мы засыпаем, все мышцы в нашем теле расслабляются, включая мышцы мягкого неба язычка и корней языка. Если эти ткани слишком расслаблены или они увеличены, они начинают провисать и сужать проход. Воздух, который мы вдыхаем, заставляет эти мягкие ткани вибрировать. Вот эта вибрация и есть храп. Когда храп становится врагом. Многие храпят, когда спят на спине, или когда устали, или немного выпили алкоголя. Это называется простой храп. Да, он мешает спать партнеру, но для здоровья самого храпящего он не представляет большой угрозы. Но есть один момент, когда храп превращается из неудобства в серьезную болезнь. Это происходит, когда за громким звуком следует тишина. Страшная, неестественная тишина. Эта тишина – не что иное, как обструктивное апноэ сна, или сокращенно СОАС. Апноэ в переводе с греческого означает «без дыхания». Случай Игоря, 42 лет. Игорь всегда был душой компании, крепкий мужчина, немного с лишним весом. Его жена Ольга регулярно пихала его в бок ночью, потому что он храпел как паровоз, а потом вдруг наступала тишина. Ольга рассказывала, что в этот момент ей становилось по-настоящему страшно. Тишина могла длиться 10, 20, а иногда и 30 секунд. Потом Игорь вздыхал, как рыба, выброшенная на берег, и цикл повторялся. Что происходит в момент этой тишины? Мягкие ткани горла полностью смыкаются, проход для воздуха блокируется, дыхания нет. Человек задыхается, но его мозг, который, к счастью, не спит полностью, подает сигнал тревоги, выбрасывает адреналин и заставляет мышцы напрячься. Человек просыпается, чтобы сделать этот спасительный вдох, но тут же засыпает снова, и цикл повторяется. За ночь такие остановки дыхания могут происходить десятки и даже сотни раз. Представьте, вы задыхаетесь 100 раз за ночь. Малоизвестный факт о храпе. Звуковая нагрузка. Многие думают, что опасность только в остановках дыхания, но даже сам простой громкий храп наносит вред. Интересный факт. Храп может достигать громкости до 120 дБ, что сопоставимо с шумом работающего отбойного молотка или пролетающего вертолета. Этот постоянный грохот не только нарушает сон вашего партнера,
но и вызывает вибрационную травму стенок сонной артерии, которая проходит рядом с глоткой. Доказано, что у людей с очень громким храпом стенки сонных артерий утолщаются, что увеличивает риск развития атеросклероза и, следовательно, инсульта. То есть громкость – это тоже проблема. Мы продолжаем наше расследование на канале «Здоровье для всех». В первой части мы выяснили, настоящий враг – это не звук, а тишина, за которой скрывается апноэ. В этой части мы перейдем к развитию ситуации и поймем, почему апноэ – это тихий убийца, который наносит удары по всему организму. Когда дыхание останавливается, в крови резко падает уровень кислорода, это называется гипоксемия, и растет уровень углекислого газа. Мозг, который, как мы помним, просыпается от этого, выбрасывает в кровь огромную дозу адреналина и других стрессовых гормонов, чтобы заставить вас дышать. И вот тут начинается цепная реакция, которая разрушает все системы. Удар по сердцу и сосудам. Представьте, каждую ночь вы просыпаетесь 50, 60, 100 раз. Эти микропробуждения сопровождаются мощным выбросом стрессовых гормонов, которые заставляют сердце работать в аварийном режиме. Гипертония, повышенное давление. Это первое и самое частое последствие. В норме во время сна давление должно падать. При апноэ оно не падает, а наоборот, подскакивает из-за постоянного стресса и кислородного голодания. Гипертония, вызванная апноэ, очень плохо поддается стандартному лечению, потому что причина не в почках или сосудах, а в ночном удушье. Аритмия и инсульт. Постоянная нехватка кислорода и скачки давления ночью разрушают сердечную мышцу. Люди с нелеченным апноэ имеют риск развития мерцательной аритмии и других серьезных нарушений ритма. Апноэ увеличивает риск инсульта в 2 или даже 3 раза. По сути, каждый эпизод апноэ – это небольшой стресс-тест для вашего мозга и сердца. Случай Владимира, 62 лет. Он 20 лет храпел и не обращал внимания. В 55 лет у него случился первый гипертонический криз, потом мерцательная аритмия. Врачи долго не могли найти причину. Только после того, как жена записала его храп на диктофон и показала врачу, они обнаружили, что у Владимира 80 остановок дыхания в час. Его сердце было изношено ночной борьбой за воздух, удар по мозгу и качеству жизни. Если сердце борется за жизнь, мозг борется за сон. Дневная сонливость. Человек, страдающий апноэ, никогда по-настоящему не высыпается. Сон становится фрагментированным, неглубоким. В результате утром он просыпается уже уставшим. Дневная сонливость – это не просто лень, это прямой симптом апноэ, и это опасно. Снижение когнитивных функций. Постоянное кислородное голодание мозга ночью сказывается на памяти, концентрации внимания и настроении. Человек становится раздражительным, забывчивым. Ученые говорят, что нелеченное апноэ может ускорять развитие деменции, слабоумия в старости. Аварии. Самое страшное – это когда сонливость приводит к авариям. Малоизвестный факт. Люди с тяжелой формой апноэ имеют риск попасть в ДТП в 7 раз выше, чем обычные водители. Просто представьте, человек за рулем едет на автомате, на 2 секунды засыпает, и вот трагедия. Метаболические проблемы и, наконец, апноэ влияет на ваш вес и метаболизм. Во время кислородного голодания организм начинает производить больше гормона грелина, который вызывает голод, и меньше лептина, который дает чувство насыщения. Это плюс стресс от адреналина приводит к тому, что организм переходит в режим накопления энергии и активно набирает вес.
Поэтому апноэ часто идет рука об руку с ожирением и диабетом второго типа. Это замкнутый круг. Ожирение сужает горло и усиливает апноэ, а апноэ усиливает ожирение. Вот почему храп – это не бытовая проблема, а комплексное заболевание, требующее внимания. Теперь, когда мы знаем врага, давайте перейдем к кульминации. Как его обнаружить и как начать с ним бороться? Мы переходим к кульминации нашего разговора на канале «Здоровье для всех». Мы знаем врага, апноэ, и знаем, какой ущерб он наносит. Теперь самое главное – как его обнаружить и как начать бороться своими силами. Диагностика. Поймать врага с поличным. Если у вас или вашего партнера есть 3 признака из этого списка, нужно срочно обратиться к врачу-сомнологу. Громкий прерывистый храп, за которым следуют периоды тишины, чрезмерная дневная сонливость. Вы засыпаете за рулем на совещании во время просмотра фильма. Повышенное давление, которое трудно контролировать лекарствами. Главный метод диагностики – это полисомнография, ПСГ. Интересный факт. ПСГ – это не больно и не страшно, хотя выглядит футуристично. Человек проводит ночь в специальной сомнологической лаборатории. К нему подключают десятки датчиков. Датчики на голове, чтобы фиксировать фазы сна. ЭЭГ. Датчики на груди и животе, чтобы фиксировать дыхательные движения. Датчик на пальце, чтобы измерять уровень кислорода в крови. Микрофон, чтобы записывать храп. Результат – это индекс апноэ, гипопноэ и АГИ. ИАГ показывает, сколько раз за час у вас останавливалось дыхание. ИАГ от 5 до 15 – легкая степень апноэ. ИАГ от 15 до 30 – средняя. ИАГ больше 30 – тяжелая степень. Диагностика – это ваш первый и самый важный шаг к спасению. Вы не можете лечить то, о чем не знаете наверняка. Немедленные меры. Что вы можете сделать уже сегодня? Даже до визита к врачу есть 4 простых, но эффективных действия, которые могут значительно уменьшить храп и апноэ легкой степени. Позиционная терапия, сон на боку. Как мы знаем, большинство людей храпит на спине. Это логично, ведь под действием гравитации мягкие ткани горла и корень языка проваливаются назад, блокируя дыхательные пути. Самый простой способ – спать на боку. Лайфхак с теннисным мячом. Возьмите старую футболку. На спине, в области между лопатками. Пришейте кармашек и положите туда теннисный мяч. Каждый раз, когда вы будете переворачиваться на спину, мяч будет давить, вызывать дискомфорт, и вы подсознательно вернетесь на бок, не просыпаясь полностью. Через несколько недель мозг привыкнет, и мяч можно будет убрать. Снижение веса. Это сложно, но это самое эффективное немедикаментозное лечение. Лишний вес откладывается не только под кожей, но и в области шеи. Этот жир сжимает глотку извне. Потеря даже 10% массы тела может перевести вас из тяжелой степени апноэ в среднюю или даже легкую. Случай Сергея, 51 года. Он похудел на 15 килограммов, и его ИАГ снизился с 28 до 12. Храп почти прекратился. Отказ от успокоителей. Алкоголь, снотворные и седативные препараты успокоительные обладают одним коварным свойством. Они слишком сильно расслабляют мышцы глотки. Если у вас есть склонность к храпу, 100 грамм вина перед сном гарантированно сделают ваш храп громче, а эпизоды апноэ длиннее и опаснее. Старайтесь избегать их хотя бы за 4 часа до сна. Увлажнение и гигиена носа. Если нос заложен, вы начинаете дышать ртом, что усиливает провисание мягких тканей и, соответственно, храп. Перед сном промывайте нос солевым раствором. Если есть анатомические проблемы, искривление перегородки –
Это нужно решать с лором, но это уже тема для завершающей части о лечении. Мы подошли к завершению нашего разговора на канале «Здоровье для всех». Вы провели диагностику и попробовали первые шаги. Что делать, если этого недостаточно, и ИАГ все равно остается высоким? В этом случае на помощь приходит ультимативное оружие против апноэ. Ультимативное оружие – СИПАП-терапия. Для людей со средней и тяжелой степенью апноэ ИАГ больше 15 лучшим золотым стандартом лечения является СИПАП-терапия. СИПАП – Continuous Positive Airway Pressure. Как это работает простыми словами? Это небольшой аппарат, который через гибкую трубку подает в вашу маску воздух под небольшим постоянным давлением. Это давление, как невидимый воздушный каркас, поддерживает ваши дыхательные пути в открытом состоянии, не давая мягким тканям провисать и смыкаться. Апноэ прекращается, храп исчезает. Случай Елены, 58 лет. У нее была тяжелая степень, СИПАП-аппарат казался ей ужасным, она боялась спать в маске, но после первой же ночи она проснулась не уставшей, а полной энергии. Ее муж сказал: «Я впервые за 15 лет спал спокойно». Вскоре давление у Елены нормализовалось, а дневная сонливость полностью исчезла. СИПАП – это не лечение в традиционном смысле, это пожизненная терапия, как очки для зрения. Но она спасает жизни и возвращает качество сна. Другие эффективные методы. Если СИПАП-аппарат вам не подходит, есть еще два варианта, которые нужно обсудить с врачом. Внутриротовые аппараты, КАПы. Это специальные шины, которые изготавливаются индивидуально и немного выдвигают нижнюю челюсть вперед. Это механически натягивает мягкое небо и корень языка, расширяя дыхательный проход. Это отличный вариант для легкой и средней степени апноэ, особенно для тех, кто не любит спать с маской. Хирургическое лечение, операции на небе, языке, перегородке носа могут помочь при простом храпе или легкой степени апноэ, вызванной анатомическими дефектами. Но при тяжелом апноэ, вызванном ожирением и расслаблением тканей, хирургия часто бывает неэффективна или дает лишь временный результат, поэтому ее рассматривают только в крайнем случае. Малоизвестный факт о сне. Ученые подсчитали, что если человек с тяжелым апноэ не лечится, за 10 лет он может потерять до 500 часов полноценного сна. Это почти 21 день бодрствования без перерыва. Итак, друзья мои, мы разобрали, что храп – это не просто звук, а потенциальная угроза, которая может разрушить ваше сердце, мозг и метаболизм. Мы выяснили, что главный враг – это остановки дыхания, которые нужно обязательно диагностировать. Мы вооружились методами – от простого лайфхака с теннисным мячом до спасительной СИПАП-терапии. Помните, забота о своем сне – это не роскошь, это необходимость. Если вы подозреваете у себя или у близких апноэ, сделайте первый шаг. Поговорите с врачом и начните использовать позиционную терапию. Если этот подробный и, надеюсь, увлекательный рассказ был для вас полезным, и вы узнали что-то новое, пожалуйста, поставьте лайк этому видео. Подпишитесь на канал «Здоровье для всех», чтобы всегда получать проверенную информацию о здоровье простыми словами. И вот моя просьба. Я хочу, чтобы вы сегодня приняли решение. Ваш сон достоин тишины и покоя. Напишите в комментарии под видео любое хорошее слово или предложение, например, «Я дышу легко», «Сон без храпа» или «Забота о себе – это важно», чтобы следующий день начать с верой в здоровый и крепкий сон. Действуйте и спите спокойно. До новых встреч!